Вот, сидим, костерочек жжем. Рюмочку налили. Да. Трезвый заплыв практически. Да, практически трезвый заплыв. Ничего не видно, конечно. Там вон стол. Так называемый костерок. Господа. Жена в планшете сидит. 2 часа уже. Свети, посвети, Женек, на них. Вот. Да, на палатку посвети. Вот здесь вот палатки стоят. Тент над ними. Дом рядом с палатками. Старинный. Старинный, заброшенный, как в песне у Короля и Шута. Дед днем жил. Один. Сидим около костерка. Рядом Песни сура. слушаем. Да, по суре браконьеры с рыбнадзором плавают. В догонялки играют. В догонялки играют. Кто-нибудь что-нибудь сказать может, хочет? Я домой хочу. Если что, пускай все потомки знают. Я домой. Мочи его, пацаны. Я вон уже кол приготовил. Диман, давай что-нибудь. Выебу.